Вы думаете, я собрался сушить себе бороду? Нет, я собрался разжигать костер. Если вы устали махать руками, машите феном. Машите феном. Лайфхак, лайфхак. Хочешь быстро разжечь угли, будь осторожен только, не Это сгори. лайфхак для мужчин. Зачем жене купить новый фен, чтобы старый забрать себе? Ну да. Да, салют бахает.